не грешника, но достоин мне приобщиться святынь твоих. Благодарю тебя, что меня недостойно причаститься причистить твоих и небесных дорог ты удостоил. Но, владыка человеколюбец, ради нас умерший, воскресший, даровавший нам эти страшные же творящие твои таинства, по благодеянию освящения душ и тел наших, сделай, чтобы они были и мне в исцелении души и тела, в отражении всякого врага, в просвещении чей сердца моего, мир душевных моих сил, веру твердую, любовь нелицемерную, в исполнение мудрости, в соблюдение заповедей твоих, умножение божественной твоей благодати, твоего царства, приобретение, чтобы сохраняемый ими в освящении твоем я всегда помнил милость твою, жил уже не для себя, но для тебя, нашего владыки, благодетеля. И таким образом, уйдя в здешней жизни, в надежде на жизнь вечную, достиг и места вечного покоя, где непрестанный глаз празднующий и бесконечное наслаждение взирающих на несказанную красоту лица твоего, ибо ты истинная цель стремления, неизъяснимая радость любящих тебя, Христе Боже наш. И тебя воспевает все творение во веки, аминь. Владыка Христе Боже, Царь веков и Создатель всего мира, благодарю тебя за все блага, которые ты дал мне, за причащение пречистых и жетворящих твоих тайн. Смолю же тебя, благой человеколюбивый, сохрани меня под кром твоим и в тени крыльев твоих. И даруй мне чистую совесть и до последнего моего вздоха достойно причащаться святынь твоих, прощение грехов и жизнь вечную. Ибо ты хлеб жизни, источник освящения, податель благ, и тебе славу высылаем с Отцом и Святым Духом, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Давший пищу мне плоть твою добровольно, ты огонь, сожигающий недостойных, не сожги же меня, Создатель мой. Пройди лучшие члены тела моего во все суставы внутренности и сердце, сожги тернии всех моих согрешений, душу очисти, освети мысли, колени утверди с костями вместе. Просвети пять главных чувств, сего меня пригласи страхом пред тобой, всегда защищай, храни и береги меня от всякого вредного для души и дела. Дело и слово, очищай мое, устрояй меня, украшай, вразумляй, просвещай меня. Яви меня твоей обителю единого духа и уже не обителю греха, чтобы бежали от меня по принятии причастия всякий злодей, всякая страсть, как от дома твоего, как от огня. Ходатаями за себя тебе представляю всех святых начальников, воинств бесплотных, притечи твоего мудрых апостолов и сверхи твою непорочную чистую матерь. Прими их молитву, милосердный Христос, мой сыном света соделай твоего служителя. Ибо ты единый благое освящение, также сияние душ наших, и тебе, как подобает Богу и Владыке, всем и славу высылаем каждый день. Тело твое, святое Господи Иисусе Христе Боже наш, да будет мне жизнь вечная, кровь твоя драгоценное прощение грехов, да будет же мне это благодарение. В радость, здравие и веселье, страшное же второе пришествие твое, сподобь меня грешника стать справа от славы твоей, по ходатайству всечистой твоей матери всех твоих святых. Аминь. Пресвятая Владычица, Богородица, свет помраченный моей души, надежда, покров, прибежище, утешение, радость моя. Благодарю тебя, что ты сподобила меня недостойного стать причастником пречистого тела и драгоценной крови Сына Твоего. Но родивший истинный свет, просвети духовную очи сердца моего, источник бессмертия, родивший, живи меня умершленным грехом. Милости у Бога любящая, милосердие, Матерь, помилуй меня и дай мне умиление и сокрушение в сердце моем. Измерение в мыслях моих и призвание к помыслам добрым, когда пленен бывает разум мой. И удостой меня до последнего моего вздоха, не в осуждении принимать святыню пречистых тайн, снова исцеление души и тела. И подай мне слезы покаяния и благодарения, чтобы мне воспевать и прославлять тебя все дни жизни моей, во ты благословенный и прославленный во веки. Аминь. Ныне отпущаешь и раба твоего, владыко, по глаголу твоему с миром, яко видишь то, чем и спасение твое, еже и сю готов пред лицем всех людей. Свет в откровении языков и славу людей твоих, Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети или немощи наши имени Твоего ради, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же си на небесе, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный, дашь нам дней сего, остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Царство, силы и слава во веки веков. Аминь. Устроить, як уже светлость огня, воссиявшую благодать вселенную, просвети не сребролюбие, мира и сокровища снизка, высоту нам смиренно мудрее показала. Но твоими слови, сын, наказуя, очи, а не златоустья моли, слово Христа Бога, спастися душам нашим.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу от небес, при явлюсь божественному благодати Твоими, узнаем все учишь, поклоняйтесь в Троице, единому Богу, и Ане Златоусте, все блажения преподобные. Достойно хвалим Тебя, сибо наставник, река божественный, являя и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложно, не презри грешных молений гласы. Но предвореко благая на помощь нас верно зовущих Тебя, ускори на молитву и почисти на моление, предстательствующее присно Богородице, чтущих Тебя. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без исцеления Бога Словорошую, сущую Богородицу, Тебя величаем. Именем Господним благослови, Отче. Молитвами святых Отец наш, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Понятно.